Так, Леш, э, фамилию и должность. Начальник пиротехнического расчета Криворожского управления МЧС, майор Кожемяк Алексей Александрович. Что тут? Э, значит, э, по информации поисковой. Э, сейчас еще раз. Павлович, как вы правильно называетесь? Историко-поисковая организация. Общественная организация Можно сказать, что поисковой организации поиск не угу. будет просто сократить. Готов. По информации поисковой, историка поисковой организации «Поиск Гнепр» между селами Минжинка и Петрова, Софиевского района Днепропетровской области, было обнаружено большое захоронение боеприпасов времен Великой Отечественной войны. В общей сложности 231 единица. Из них 53 минометные мины, 61 артиллерийский снаряд, 8 видов разновидностей ручных гранат и порядка одна единица шпрингер мины. Чем они опасны, эти снаряды? Как, какой из них самый опасный и чем? Самые опасные это боеприпасы второй категории, которые исключают возможность транспортирования. И все эти боеприпасы были уничтожены путем контролируемого подрыва на месте обнаружения. Хотелось бы обратиться к населению области. Начался сезон весенних полевых работ. Начинают эти боеприпасы все чаще и чаще появляться из земли. Значит, при обнаружении подозрительных предметов ни в коем случае не трогать их с места. По возможности подручными средствами оградить, сообщить в пожарно-спасательную службу по телефону 101, в органы милиции, в органы местного самоуправления. Алёш, теперь для фильма, который мы угу. снимаем по поисковой работе. Хотелось бы, чтобы вы рассказали вот о том, что вот земля из себя выталкивает вот эти все, все инородные угу. все тела, и поэтому вот через какое-то время, там говорят, что через 5-65 лет, как раз вот то, то, то время, когда они максимально близко. А вот это вот все. Я понял. Земля имеет свойство дышать. Вот как говорят, заноза в теле человека сидит, сидит, а потом с годами начинает сама вылазить. Так и земля, она то снег, то мороз, то ветер, засуха, земля постепенно и народные тела с себя выталкивает. Вот. И по истечению уже сколько лет после войны, 65-66 год идет, они поле вспахали, вроде ничего нету. Через несколько лет появляется. То в одном месте, то в другом. Как много их вообще еще лежит на нашей земле? Практически по последней сводке Министерства чрезвычайных ситуаций полтора миллиона тонн. Еще лежит. Давайте то же самое, только со словами, еще лежит. И, еще лежит в земле по, а, помню, Значит, по, по сводке Министерства чрезвычайных ситуаций на данный момент. В земле лежит около полутора миллионов тонн боеприпасов времен войны. Спасибо.